Внимание к экранам всех, кто работает с B2C клиентом, а если говорить русским языком, продает что-то конечному потребителю. Знаете, что сегодня важно в продажах? Персонализация. Люди очень устали от того, что им продают как всем, от того, что им продают массово, от того, что ты должен быть со всеми на одном ряду. Теперь людям хочется выделяться. А если не выделяться, то им очень хочется, чтобы к ним обратились по имени, или ему улыбнулись, или написали комплимент, который соответствует именно его портрету, чтобы он хотя бы подумал, что вы писали ему, да? Будем честны. Так вот, мы научились конвертить до 50% с рассылок. Это очень классный результат. И работает он именно благодаря персонализации. Как это делать, я обязательно расскажу. Напиши мне в директ.